5000 лет назад взрывной рост населения привел к городской революции. Появились города, потому что людей становилось много, они не помещались в деревнях, селениях и начали строить города. Потом 1500 лет, видите, численность населения оставалась неизменной, потом снова взрывной рост, появились империи. Вот 2500–3000 лет назад, вот это началось с научной революции в Греции. Там Аристотель, Пифагор, Евклид, Сократ, они все вот совершили революцию. Греция совершила в целом научную революцию, эллинистическую, но масштабировала Римская империя. Всеми плодами пользовалась Римская империя, империи Македонского, появились в тот период империи Персии, Китайская империя. Вот тогда, это время называется Асирия. А потом вот вы видите, взрывной рост был, я показал с этого графика, мы начали в 20 веке. Вот это привело к покорению космоса, атомной энергии, лазеров и много другого. Искусственный интеллект мы изобрели. Так что, видите, взрывной рост не впервые происходит в истории человечества. Он всегда был, а потом он стабилизировался. Вот как? Кто стабилизировал? Вот человеческое сообщество, оказывается, оно самоорганизующееся. Вот этот механизм до сих пор учеными не раскрыт. Вот как миллиарды людей могут самоорганизоваться? Вот следующий удивительный факт я потом покажу, видите. Причем вот этот взрывной рост, он описывается гиперболической функцией, вот известной со школьной математики всем, поэтому. Вот этот гиперболический тренд всегда признак фазового перехода, новое состояние. Вот были империи, римская, прочее, а потом 1500 лет было застоя, видите, до начала промышленной революции. Промышленная революция произошла в Англии, прежде всего, и в Германии. Вот обратите внимание на ту синюю линию, видите, синяя – это темпы роста западноевропейских стран, вот выше, синяя линия вот идет. Видите, она в 1800 году, в начале промышленной революции, там, хотя население было гораздо меньше, чем в Китае, Индии, в восточных странах, но темпы роста в Англии, во Франции вот к тому моменту оказались высокими. Счастливый случай. Вот им выпал, видите, население небольшое, но темпы роста большие. А вот красная линия – это темпы роста населения на Востоке. Китай, Индия, вот эти страны восточные, видите, а темпы в 800 году были нулевые. То есть население огромное, но поступление свежей такой силы рабочей, оно было минимальным. Вот это и, соответственно, и технический прогресс был никудышный, видите. Вот, и хочу сказать, что, да, еще, да, ну, а там средние страны. Вот обратите внимание, когда началось возрождение Китая и Индии, видите, красная линия, она стала выше синей где-то вот в 60-е, 70-е годы прошлого века, видите, темпы роста Китая и Индии в 60-е, 70-е превысили темпы роста населения Западной Европы, ведущих стран. Вот тогда технологический прогресс пошел и в Китае, и в Индии. Чувствуете? То есть энергия населения, творческая, созидательная сила, она определяется не самой численностью населения, а именно темпами роста, как темпы подходят. Вот в этом оказалась загадка, за раскрытие которой Кремер и получил Нобелевскую премию. Раньше много было рассуждений, что и вот климат, там другие, третьи, что Англия рождала там, как Ломоносов писал, вот, Ньютонов великих. Но разгадка оказалась очень проста.
Вот следующий слайд. Вот обратите внимание, в 800 году, в начале промышленной революции, там сверху идет производство, экономика восточных стран. Видите, в основном 75% товаров инновационных, это шелк, фарфор, там много чего производилось как раз на Востоке. А на Западе, вот черная линия, производилось всего 26% продукции. Ну а потом вот промышленная революция, Западу повезло. Повезло, потому что тогда как раз темпы роста населения Запада стали выше. И еще один фактор важен, это следующий я приведу. Теперь еще подождите чуть-чуть, вот предыдущий слайд. Вот посмотрите, пика Запад достиг в 60-е годы, вот могущество капитализма западного. Видите, тогда развивающиеся страны были в самом низу, вот, пожалуйста. Ну, а потом начался подъем на Востоке, вот, как я говорил, там темпы роста населения возросли. И еще один фактор очень важный. И теперь идет конвергенция. Вот к 50-му году Восток закономерно сегодня идет процесс, поэтому идет борьба, жесточайшее сражение между Западом и Востоком за лидерство, видите. Но вот математические модели компьютера показывают, что Восток победит, безусловно. Во главе с Китаем, Индией. Вот к 50-му году снова, вы видите, производство 60% будет на Востоке, а на Западе будет всего 40%. Это неумолимое движение, определяемое законами, прежде всего демографическими. Следующий. Вот причина великой дивергенции, когда Запад первым освоил промышленную революцию и вырвался вперед, вот это был высокий уровень грамотности населения. Сейчас я дальше покажу график. Вот видите, вот этот график. Вот посмотрите, в 1800 году уровень грамотности на Западе был выше критического, а критический 35%, 33-35%. Вот на Западе было за 45, видите, превыше. То есть два фактора. Уровень грамотности выше критического, после которого население воспринимает инновации, воспроизводит их, и темпы роста. Вот два фактора решают. Вот эти три угрозы будущему мира, это либо экологическая катастрофа, вот люди никак не могут договориться. Вот недавно в Глазго была конференция по климату, очень печально, никак не договорятся, хотя это действительно опасность приближается. Посмотрите, с каждым годом все больше мощнейших ураганов, цунами, вот горят леса. Раньше это происходило один раз в несколько десятилетий, а сейчас каждый божий год происходит. Видите, участившиеся ураган – это сигнал бедствия биосферы. Биосфера подает сигнал бедствия, СОС нам кричит, но мы не отвечаем, к сожалению. Ну и деградация, которая связана с развитием. Поэтому не случайно Илон Маск и многие очень люди, предприниматели, которые покоряют космос, занимаются искусственным интеллектом, они вообще требуют запретить производство роботов, убийц, и это правильно, то есть надо вот именно только дружественные интеллектуальные машины человека производить, а вообще запретить то, что военного назначения, применения. Следующий. Вот деградация человеческой цивилизации по многим параметрам, к сожалению, происходит. Видите, подрываются основы семьи, снижается уровень естественного интеллекта, тоже вот во многом это не относится, конечно, к таким лидерским университетам, как ваш замечательный университет, но во многих университетах, к великому сожалению. Вот в советское время все-таки в среднем уровень качества образования в университетах было
в общем, на высоком уровне. Сегодня это сохранилось в таких, как ваш университет, Московский университет, но в большинстве университетов на евразийском пространстве упало до нельзя, конечно, поэтому идет деградация. Ослабляется инновационность, вот. Деградация системы нравственных ценностей мы видим. Ну и вот искусственный интеллект, вот, который мы изобрели. Недаром один из таких популярных западных ученых, писателей написал книгу «Последнее изобретение человечества» про интеллектуальные машины, что вот они у нас и... Следующий. Ну, есть выход, есть выход. Выход есть, человечество, в общем, оно способно, но для этого нужно консолидировать, для этого должны появиться новые лидеры, лидеры такого масштаба, какими были Сталин, Рузвельт, Черчилль. Посмотрите на Западе. Западная демократия, хваленая сегодня, перестала вот, как бы отфильтровывать такие сильные личности. Одни слабые лидеры приходят. Вот критикуют Китай. А посмотрите, китайская внутрипартийная демократия селектирует выдающихся лидеров. Вот мне посчастливилось работать Дзян Зиминем, председателем, мудрый. Мы его называли все лидеры центральноазиатских стран Конфуцием 20 века. Знаешь, какая селекция идет, такой мудрый, как он решил пограничные вопросы, очень многие вопросы для Китая он смог решить. Посмотрите, сегодня лидер Китая Си Цзиньпин, он провозгласил, что к 1949 году, столетию Китайской Народной Республики, в Китае будет создано великое социалистическое государство. И я уверен, что китайцы добьются. Лет через 10 китайцы, конечно, станут бесспорным технологическим лидером, хотя Запад утверждал, что Китай может, да, они научились копировать, они замечательно копируют, но они не способны творить. А сегодня посмотрите, в области искусственного интеллекта Китай намного опережает Соединенные Штаты Америки. Поэтому Америка волнуется, хочет остановить движение Китая, там, создать конфликт в районе Тайваня, там, других регионов. Но ничего не получится, потому что Китай набрал такую мощную инерцию технологического развития. Вот мы занимаемся аналитикой больших данных, и когда председатель Си Цзиньпин объявил о проекте, мегапроекте «Один пояс, один путь», мы первыми сумели промоделировать, а что это даст, допустим, к 50 году Китаю, Европе, России. Вот. И выводы были потрясающе интересными, они заинтересовали китайских ученых, и меня пригласили в шанхайское отделение Китайской академии, я там делал доклад по моделированию развития мегапроекта «Один пояс, один путь» до 50-го года, бесспорно, который приводит суперкомпьютер, показывает, что Китай бесспорно в 30-е годы становится технологическим лидером. Вся большая, огромная Евразия, она будет работать на новый шелковый путь, на процветание Китая, но вместе с тем и будет поднимать волну процветания и на всем протяжении шелкового пути, как это было в древние времена.